one why one зелений газон. Ви вже зрозуміли, що сьогодні будь в курсі про один із найпрестижніших видів відпочинку та спорту гольф. Сьогодні у програмі чемпіон Європи Сергій Єсипчук замінив жордину на ключку. Граємо у гольф з дизайнером Віктором Анісімовим та співачкою Елойс. Неймовірні факти, яких ви ще не знали. Гольф вважають грою мільйонерів, але видумали її швейцарські пастухи, які забували камінчики ціпками у кролячі нори ще у 14 столітті. Названня батьківщини гольфа претендує багато країн. Наприклад, у Нідерландах подібна гра називається Колван. Правда, грають в неї на льоду. У давніх хремлян була паганіка, а в китайців гуйван. Свої версії існують у французів та бельгійців. Втім, офіційно вважається, що класичний гольф родом із Шотландії. Перша письмова згадка про нього датована 1457 роком. Саме тоді король Джеймс заборонив своїм солдатам грати у гольф, оскільки вони ігнорували важливі тренування стрільбу з лука. Гольф неймовірно популярний серед бізнесменів. За статистикою кожна десята багатомільйонна угода укладається саме на полі для гольфу, але потрапити туди не так просто, адже членство у клубах не дешеве. Приміром, у Сінгапурському гольф-клубі необхідно заплатити 1 мільйон доларів, а в Нью-Йорку всього 90 тисяч. Однак близько 40% людей, які вступили в ці клуби, не вміють грати. Вони відвідують ігри для підтримки іміджу заможного та успішного бізнесмена. На матчах знайомляться із впливовими політиками та іншими важливими людьми для розвитку бізнесу в Україні є декілька полів, де грають у гольф. Це високотехнологічні проекти, які потребують великих капіталовкладень і серйозного догляду. Сьогодні ми на найбільшому гольф полі України Чемберленд. автомобиле можно продвигаться на территории гольф-клуба? Ну, конечно, потому что, во-первых, это электромобиль, он экологически, экологически чистый. Во-вторых, у него специальные колеса со специальной резиной, протектор позволяет передвигаться по полю, не подминая траву. Здесь находится один электродвигатель, который работает с помощью четырех аккумуляторных батарей. Каждая из них вырабатывает 12 вольт, что позволяет запустить этот электромотор, который держит этот электрокар, который весит примерно около 300 килограмм на ходу по полю со скоростью в среднем где-то 20-25 километров в час. Сколько часов он работает и сколько заряжается? Ну, э, до полного заряда, использую, чтобы он полностью зарядился, нам необходимо где-то час-час двадцать. Проехать на нем можно от двух часов и выше, в зависимости от заряда аккумуляторной батареи, ну и погодных условий. А Насколько коштуют здесь такие автомобили? Определенные модели, которые стартуют от там, 3000 гривен. От 3000 гривен? Да да. да, да. О, так можно, чтобы я как раз автомобиль хотела придбать, вот, я думаю, видите, нормально. Если... На мей бюджет и как раз подход. Альтернатива! Я хотел нашу, начать нашу экскурсию с традиций. У украинского гольфа уже сложились традиции. Одна из них э, гольфисты, гольфисты клуба, возвращаясь в рубежных игры и соревнований, каждый раз привозят тарелочки. Mm -hmm. Вот вы здесь, здесь можете увидеть абсолютно тарелочки, наверное, со всего мира. Здесь вы можете увидеть сигарную комнату нашего клуба. Э, чаще всего именно здесь собираются джентльмены для того, чтобы обсудить свои э, вопросы и просто провести время. на территории гольф-клуба можно пожить? Я знаю, да? так? Есть такое новое понятие, как гольф на Расскажите, что это такое? Вы правы, мы... это жизнь на закрытой территории, жизнь в определенном микроклимате. Это недвижимость, которая постоянно дорожает. Гольф-поля со временем только улучшает свое качество, как хорошее вино Ви кажете життя на закритій території, да. але з одного боку це не так, тому що ти виходиш зранку, там я не знаю, в піжамці так да. і там куча, купа людей якихось приходять до гольф клубу і грають. Реалізовано абсолютно різні проекти, як більш відкриті, які розположені на краю поля а не відкриті, так і э, для людей, би хотіли вести більш закритий образ життя. Вночі можна грати в гольф у тих, кого є будиночок на території гольф клубу. Хороший вопрос. Один із из... популярных турниров и одна из традиций, которая есть в нашем клубе, называется турнир ночной. И игра происходит именно ночью. На неосвещенных полях играют светящимися мечами. А, вы знаете, это красивейшее зрелище. такая думка, что гольф – это игра для богатых и заможных людей. я не первый раз слышу, что гольф – это очень дорого, хотя, к примеру, там, недельное обучение со всем инвентарем, с клюшками, с обувью стоит около 550 гривен. Многие друзья, которые недавно начали играть в гольф, они говорят, что они тоже с удивлением замечают, что быть гольфистом – это дешевле, чем быть лыжником. И гораздо доступнее. Противники гольф-клубу любят играть и рассказывать интересные истории. Анна розповіла, чему у гольфа самый 18 лунок и почему в час игры никто не заброняет жевать алкоголь. Джентльмен английские, бегая по полю, который уже было вид газона имени современного, у них была с собой фляшечка с виски, которая ровно была на 9 глотков. Поэтому по окончании каждой лунки джентльмен выпивал рюмочку, стаканчик. И так было 9 раз. Именно поэтому поле имеет 9 лунок или удваивается 18 лунок. Это алкоголь в этом виде спорта на заборонен. А -а -а, абсолютно не запрещен. Более того. Это единый вид спорта, для Где... можно пить, да? Uh, ну, как бы алкоголь не сильно приветствуется. Это, если уже говорить про единственный вид спорта, это единственный вид спорта, в котором нет судьи. Ты сам себе судья. Если э, какие-то проблемы на поле, ты не знаешь, как разрешить ситуацию, не знаешь, как, какое правило применить, вы записываете с партнером ситуацию, и потом уже с маршалом или с судьей, или с пением вы разбираете ситуацию, и записываете очки или, наоборот, ЭГЭС. Но судьи как такового нету. Гра Че на честность. Че играют на эзерке? Вольф, вы играли? Да. Конечно. Я Когда вы становитесь на поле, берете эту клюшку, вы понимаете, вы как бы попадаете в другое измерение, размеренное, несуетливое, где вы должны рассчитывать. Понимаете, понимаешь, почему англичане в этом спорте как бы достигли совершенства? Потому что вот это истинно английский. Ведь спорт размеренный, мудрый, красивый. Ну, еще до этой культуры немножко рановато. Я не играл, сам говорю, я даже не имею понятия, Значит, что это такое. У меня был хорошим хоккеистом. Еще у меня клюшка, шата, клюшка, шата, клюшка. Я вышел с первого раза, ударил, все нормально, поиграл, забил эту в эту лунку. Все на меня смотрят, как будто я там чемпион мира. Любой хоккеист может сыграть элементарно, сыграть в гольф. Любой хоккеист это очень хороший такой релакс. Вы просто отключаетесь от всего. Вы находитесь один наедине с природой, и это получается, вы получаете такое максимальное удовольствие. Что вы думаете с проводу гольфа? Играла в полосе гольф не играла никогда. Достаточно э, сексуальная игра, я часто наблюдаю. Я живу в Таиланде, там... Э, есть гольфовые поля, и, в общем-то, я наблюдаю за игрой. Также в Шотландии я была недавно, и Це гра для, для пенсіонерів, навірно, скоріше. Обізательно, об'язуємо я вивчу правила гри. Так, правила в гольфі, звичайно, є. Гра починається зі стартового майданчика. Ті. Найкращий варіант для гравця, коли він першим ударом відправляє м'яч на основну зону. Проводить кілька ударів і потрапляє на грін майданчик. Під час гри кожен учасник може використовувати не менше двох і не більше 14 видів ключок. Зазвичай майданчики для гри поділяються на три зони: майданчик Ті, Фейрвей, основна зона і галявина. Грін спеціальний майданчик з вирізаною лункою. На будь якій з них можливі перепони: вода, піщані бункери, дерева, кущі і висока трава. Головна мета – забити м'яч у лунку за мінімальну кількість ударів. Але нехай краще все пояснить тренер. Розкажіть, з чого починати? З чого ми почнемо? Ну, в першу чергу я трохи розкажу про о Кожна клюшка відрізняється від іншої. Да, дійсно, взагалі різні всі. Длиною і углом. Тобто, чим клюшка длиннее, Чем она длиннее, тем она более ровная здесь, и тем дальше летит ваш мяч. Но есть клюшки персонально для человеков и для женщин. Абсолютно верно. Они отличаются от длиной и весом. Станьте ко мне лицом. Мы начнем с вашего хвата. Берете клюшку левой рукой, большой палец кладете сюда. Давайте мне вашу правую руку. Правую руку вы накрываете левую Таким образом, чтобы подушечка была на большом пальце. Спина должна быть ровной, немного накрытой вперед, колена сгибнуты. Повертаємо корпус праворуч, замахиваемся ключкой, Під сейчас удару дыла лише на мяч. Ключка ставится всегда прямо к мячу. И из этого положения мы начинаем делать с вами удар. Наша с вами цель оказаться максимально близко к флагу. На этом тренировочном объекте мы отрабатываем удары на дальность. Угу. О, класс. Сколько там же вы покажете мне? Давайте як Как нужно. вы играть в гольф? Тренерское образование получал в Америке, в Майами, э, в гольф-академии Джима Маклин. А, это игра с большими традициями, очень много людей в нее играет и уровень крайне высок. То есть в какую семью вы не попадете, один человек из э, минимума семьи будет в гольф-аметере играть. Дійсно, у США гольф одна з найпопулярніших ігор. Щороку прихильники цієї гри витрачають на м'ячики близько 630 мільйонів доларів. Україні регулярно займається гольфом 30 мільйонів американців. За логікою, тих, хто страждає від ожиріння, мало б бути значно менше, адже гольф хороша альтернатива дієті. Двогодинна гра сприяє спалюванню близько тисячі калорій, але в гольфі, як і в будь-якому спорті, на жаль, не уникнути травм. А были ли такие случаи, еще кто-то кому-то клюшкой заехал по нос? Mm -hmm. <laughs> случаи, <laughs> были, случаи были разные, в том числе и такие. Без спорта может быть травматичен как раз из-за таких ситуаций, поэтому нужно быть аккуратным, когда вы выполняете удар. А с какой швидкостью вот эти кулька? Uh, профессиональный игрок, когда бьет большой клюшкой по мячу, драйвером, первые 5 метров скоростью мяча примерно такая же, как скорость пули. Поэтому если я попаду в человека, который будет стоять там, у него не будет никаких шансов. Просто в живих. Зазвичай у гольф грають заможні люди, адже членство у гольф-клубах досить коштовне і може сягати десятків тисяч доларів. Серед відомих гольф-любителів футболіст Андрій Шевченко. А сьогодні у клубі я зустріла чемпіона Європи зі стрибків із жердиною Сергія Єсипчука. спорту, Почали играть в гольф. Это серьезное ваше занятие, или как хобби зараз для вас? это как своеобразная болезнь. То есть, если раньше тренировался по шесть раз в неделю, теперь я четыре-пять раз в неделю играю в гольф. То я кроме гольфа ничем не занимаюсь, не хожу в тренажерный зал, то есть ничем кроме гольфа. И тем не менее я в хорошей спортивной форме. Я говорят, что за одну группу голову, 10 километров можно взагалі пройти. Ну, например, да. Мы, основном, мы у, у, меня у товарища есть шагомер, мы его вешали на пояс, и когда шли в Чемберленд, большое поле, ну, 16,5 километров. Самое главное для гольфа это этикет. В принципе, неважно, кто как играет, ты должен знать правила, уметь себя вести, быть спокойным, интеллигентным человеком, с уважением относиться к своим соперникам. То есть это вот так не должно быть. Ага. Все это должно заделываться, и каждый после себя, так как я уже повторял, что гольф ⁇ это интеллигентная игра, каждый после себя должен навести порядок. Если ты залез в песок, ты должен после себя убрать. Если ты оставил после себя след на грине, ты должен его заделать. Поэтому это уже не есть хорошо. Ну так. Ну что ж, давайте покажите, насколько вы лучше сейчас забьете <свят> эту кульку. Мы должны рассчитать траекторию силы удара мяча с теми неровностями, которые существуют на грине. Так как у нас немножко поворот справа налево, мы <свят> делаем удар по направлению справа от флажка. Игра интересно что ты, например, я уже сотый раз играю это поле. Я играю самим собой и с полем, не с соперниками. И мне всегда интересно, потому что каждый раз меня летит в разные стороны и оказывается в разных ситуациях. А какой ваш рекорд в гольфе? Рекорд в длины удара ну, 287 метров. В принципе, гольф это не игра рекордов, гольф это игра стабильности. Співачка Елос сьогодні спробує свою гольф сили вперше. Співочу кар'єру вона почала у гурті Гарчиця, який набув популярності у Європі. Нині Алла Московка є солісткою одноіменного мененого гурту «Елойсь». А Ти трошки правила знаєш, та, гарі, гарі? Чесно говоря, не знаю вообще. правила, это не мое, но я так понимаю, что в этой игре надо будет их соблюдать. Убирай, будь ласка, ключку, и как тебе придет до подвала. Можно за любое число, и просто я не знаю, твои. Да, мое любимое число 9. О, ну, будь ласка. Счастливая клюшка. Я не про себя, я про вот этот инструмент. Прости, а как Короче, ее держать? А то я я сейчас тебе расскажу. Снижки на ширине плеча, мячик где-то вот так вот по центру. И ты сгинаешь в коленях ноги. Да, и попу вот так вот назад, и спинку трошечки сюда. Да, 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 вот такая позиция. Это уже хореография. Да, они так. То бы, как хочешь, главное, чтобы потрапить в лунку. Ну, я, конечно, привыкла верить в себя, но, наверное, это не тот случай. О, браво, молодец. в принципе, игра такая для бревноважных, спокойных людей. Тоби, она притаманна. Ну, я думаю, что к такой игре нужно дорасти, да, наверное, когда заработаешь свой первый миллион, тогда можно э, выходить в свой гольф-клуб и играть на своем поле, ни о чем не думать. Вот я думаю, что это игра таких уже состоявшихся людей, которые, в принципе, уже ни к чему, может быть, и не стремятся. Ты скрываешь английскую, то акценту совсем не відчуваєте. Ты занималась да, много? Да, я много, занимаюсь с самого детства английским и стараюсь как можно больше говорить по-английски и слушать, смотреть английские сериалы. У вокалистов есть такая встроенная штука, называется вокальный сэмплер. То есть мы, как попугаи, можем повторять очень много разных угу. звуков. Вот, поэтому вокалистам очень, ну, гораздо проще уловить вот этот вот э -э -э, произношение. Ти така нетипова блондинка там з рожевими вустами, але тим не менше з червоним, але все рівно нетипова блондиночка така. Ну ти розумієш зараз, да, про яких я говорю таких. Ну, я такою нею би теж. Твої фотосесії, yeah. да, у плейбої, там ну в оголому вигляді. Але тебе ці фотосесії приносили тим не менше кайф, ти розповідала, так? Ну, well, це давно було. Ти говорила, що тобі не дуже сподобався результат, тому що там стилісти недостатньо mm -hmm. добре попрацювали. Так? Mm -hmm. От що саме? области. И черные колготки там все, точка, что Колготки были прекрасны. Мне вот э, не был симпатичен тот стилист, которого выбрал журнал. И я, в принципе, потом все-таки убедила, что я была права. Ну, поэтому нужно слушать свою интуицию. Ну, когда ты вот бачила эти фото, тебе не хотелось там, например, скупить у всех журналы, чтобы не никто сжечь, этих да? фоток не бачил? Нет, я иногда такое бывает, когда я скажу какую-то глупость в интервью. Там, про отношения или еще что-то. И, и, и потом ты видишь, что это все вышло в печать, и вот тогда хочется бегать по киоскам в союз печати или какие там они сейчас. И, и потом все сжечь. Деякі богатые любят играть у гольф просто на кораблях. Для таких игр навіть створили специальные мячики с корму для рыб. И гольфистам добре, и рыбкам радость. Турніри з гольфу тривають чотири дні, і участь у них беруть приблизно 150 гольфістів. Але сьогодні нас буде лише двоє: я та один з найкращих дизайнерів України Віктора Місімова. Тор Анісімов тричі виборював титул найкращого дизайнера чоловічого одягу України. До речі, одного разу демонстрував чергову колекцію одягу на гольф полі. Манчики ходили в наших штанішках, яких-то кардиганчиках. Ну було прикольно. Угу. І навіть у нас пару чоловік заказали потом якісь штани ага. модні, щоб ну... пізнати. Але грати вам тоді не довелося. Ні, принципі мені дали клюшку. Верні значального ревіст. А, -а, -а, -а. а потом Требула, вот. А когда ты уже чуть выпил, то тогда все становится легко и просто. Поэтому дали клешку, дали мяч. И мы, в принципе, попробовали пару ударов. Сложного. Так промахиваешься или попадаешь. Они даже тайгер-вуд, по-моему. Такой же иногда промахивается. Сейчас мы попробуем, как-то как-то как сложно или не очень. Получается, что но... Ну... К каждому удару нужно готовиться, как, как и в жизни, каждому удару твоему и по тебе. Я буду сегодня вашим mm -hmm. инструктором. Я вам скажу, как правильно убирать клюшки. Какое ваше любимое число от 1 до 10? 7. Пусть тогда 7 клюшка самая. Так, а моє а моє три. Я, до речі, знаю, як правильно потрібно стояти. Ноги ноги на ширині плеч. Отак десь. Ну, от от ширина плечі. Отак. От попу потрібно назад. Ось так. От. А я так не вмію. сила удары вы Не, концентрую. надо, надо просто по мячику попасть. Самое, Так, вы да? вашу цель тогда. Мы давайте будем э, целиться на красный. И вот так. Червоний сложок. Ну, типа. <laughs> типа. Сори. Ну, вы молодец, я вас витаю, дайте пять. Супер. Что наибольше сподобалось и еще было наиважнее? Ну, если в первый раз мы уже говорили о том, что наливали сначала, потом легче как-то воспринимаются технические штуки. Но, в принципе, ну, это как в любом виде спорта, Особенно первый раз, когда берешь что-то такое в руки. То ли мячик, то ли клюшку. То ли Понять, а, сам принцип. за одну тренеру, конечно, не, не в лонку. Чоловіки, які одягаються у дизайнерський одяг, які слідкують дуже за своїм зовнішнім виглядом, за виглядом свого одягу, вони відрізняються от чимось психологічно від тих, яким достатньо дві параджинців і. Вообще за то, щоб не заморачуватися. Ну, тобто, если я буду грати там 24 часа в гольф. Да, то я буду каким-то сумасшедшим человеком. Наверное, я профессиональным гольфистом там не стану, но и, ну, я буду тут там сходить с ума. Так же и с одеждой, так же и с футболом. Там какие-то любая крайность, любой, любой фанатизм, это путь в никуда. Это сейчас актуально. Это актуально. Для чего здесь? Не буха. Ви вірите в те, що цей м'ячик може пролетіти декілька кілометрів? Зараз спробую. Ні, мені не вдалося, адже я не на місяці. А от Алан Шепард, капітан корабля Аполлон, 14-42 роки тому, грав у гольф на місяці. Через слабку силу тяжіння м'ячик пролетів аж декілька кілометрів. Хтось колись міг повірити в те, що у гольф гратимуть на місяці. Тому вірте у диво і воно обов'язково стане реальністю. А я, Аліна Шаманська, прощаюсь з вами і нагадую, що життя, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. На все добре. Не пропустіть наступної неділі. Будь в курсі на тижні моди, екстремальні дизайнерські експерименти, спідниця за дві години. Як бути у тренді недорого. секонд хенд відкриття за фешлаштунками, секрети моделей, модні новинки сезону та найбезглуздіші луки зірок.